Новый год. Я чисто не наиграна. О, кстати, мне подарили футболку с моей фотографией. Слушай, а я хотела спросить, а вот эту вот балду, вот за вот это вот я говорю, Да. можно ее как-то Зачем? подвинуть? А что, Знаешь, у нас здесь ноутбук вот стоит, так не будет. вот выходила. У нас здесь ноутбук будет, тебе надо будет. А, ноутбук здесь будет? Будете конфету с Польши? А? Конфеты с Польши будете? Да. Не, спасибо. А у тебя есть? Да. Вот, Да, да. Да. буду. Все есть. Тогда держи. Гривни. Подожди, кислинки. Как знала, что тебе Барбариска, надо. что ли? Я не знаю. Ну, типа, я знаю, но она мне не напоминает. Это не барбариска. Конечно, будет. Понимаю. Вы можете вот этот провод нахуй? И вот рядышком слева, который. О, заебись. Даже. А, сколько? Упало. Значит, он... Нормально, да, там? Конечно. Шоу. У нас сегодня просто обычная репетиция без барабанщика под компьютер. В принципе, все. Nothing excited, ничего необычного, просто чтобы не терять время, чтобы не забывать навык и дальше продолжать работать. Мы просто сегодня, вот посмотрите, какие наклеечки. Я закончил школу Mate Academy, и когда на выпуске мне вот Ты скинешь мне потом, я ее не нашла. школу эту, Да, я ее не нашла. А что это за школа? где программированию можно обучиться. Какого? Ух ты, Не только программа. Да, там не только. Там не только. бабки хочешь рубить? Ой, Конечно. камера что? А кто не хочет? Не, ну был бы, конечно, хороший вариант удачно выйти замуж, но как бы саму себя тоже надо содержать как-то. Правильно. Не, ну я не Я против, всегда если- так мама говорила. Не, ну если его деньги будут наши, точнее, его деньги будут и мои деньги, я буду не против, но себя тоже надо как-то Нет, бюджет содержать. должен такой. Мои деньги это мои Да, деньги, да, его да, деньги да. это наши Да, деньги. да. Но у меня мама с этим не согласна. О! Уже такой дядечка. Ну, типа, ты свою песню написал вчера? Не, я просто всю партию прописал в этом самом на компе. Даже то, чтобы мы в теории бы и не сыграли без барабанщика на самом-то деле. Класс. О, здравствуйте. А можно попросить кое-что? Да. Опять за меня будут платить, я ж бедный студент, денег нету. Давай. Дима, тебя тут спрашивали, где ты меня такую хорошую, красивую нашел? Я слушаю, знаю всю ее жизнь, получается. Сейчас я Не, подойду. вы реально вы близнецы, да? Ну да, что? Нет. Сейчас я подойду. Без понятия. Вы только здесь Дима. познакомились, еще скажите. Да у нас Получается. много общего, оказывается. Я педальку тогда беру домой, да? Ну заберешь, он там лежит. Если сейчас найду коробки, дам коробки. Угу. Попробую. Да. А, так надо когда света нет, его звать, это давай лампочки. Я же электричество Перековывайте. Когда? Хотела сказать, а как она так Через полчаса. снимает?
А мы сами кого хочем будем. Он меня украли, Если там допустим. пьяный придет, с которым ты на английском языке базарил, я не виноват. Speak English. Я тебя предупредил. Я поэтому переживаю, чтобы вас закрыть, чтобы он сюда не зашел. Я понял. Так что будешь сам, если что, набирай меня. А, Димка на борьбу ходит, Что, поэтому... еще разок? Да, давай. Давай. Блядь, а что это за хуйня сейчас? Нахуй, блядь. Не, ну, понятно, Слушай. что можно пообщаться. Да. Что это за мелодия, ебать? Как ты не очень... Давай сейчас ее попробуем сыграть. Стихи. Вот эти моменты, понял, где... А вот так нажимаешь. А, какой? Пробуем еще раз или нахуй надо? Да нахуй надо. Давай, Скоро давай, я уже... Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. У меня, слушайте, появился вопрос, откуда... Сейчас покажу. Я тоже подумала, откуда здесь вазелин. И что-то, да? Это вазелин? Ну да, У меня тоже вопросики, что здесь чуть вазелин. вот так вот. Ай-яй-яй. Дали дитині ігрушку поіграти. Можно я на 2 секунды сяду и потом ты перейдешь? Это экшен, ребятки, это экшен. Я попробую? Ну, как будто, знаешь, ну, выгоняет, как будто бы ты какие-то, сука, бьешь стекла, нахуй, знаешь, когда ебашь А сидишь что за у тебя так барабан. охуенно получается? Ты что, гонишь? Что, охуел, блядь? А. Хочешь Да нет. Ну да. Э, Там дали игрушку поиграть. Ну так этот, как его, Максим, да? Приходил со своими дисками. хуйня какая-то. Забираем камеру и убегаем отсюда. Да, Маршрутки еще ездят. Мы можем еще домой вернуться. по времени. Ну так еще ездят, можем еще домой. Ну, переворачивай. Я стой, ты сейчас узнаешь, что это. Миша не Да, услышит по-моему. нас. он Пизды, по- пизды, по пизды, попке пизды, да. хорош. Тоже? Ой, снимай. Он влоги твои не смотрит? System of a Down, System of a Down. Знаешь, что такое? Нет. Фу, блядь.
прикольно, конечно. Как будто бы получается. Это так круто получается. Не, ну, У тебя тоже? и слова. Подожди. Это эпилог, да, по-моему, или пролог? Хуй его знает. У нас была прикольная репетиция. Мы попробовали без барабанщика поиграть, под компьютер, под робота. Не хватает, может, вот этого чего-то живого Максима. О, Максим. Ну, ладно. Все, я могу чай, да? Нихуя себе. Ай-яй-яй. Да, русский. Я сейчас буду ржать. Чтобы ему сказать, что я взял Короче, его если вы хотите разогревающую блин, мазь какую-то, называется конская сила. Реально. А, я ее знаю, я ее знаю. Она так жжет. Она продается, чтобы ты понимала, в зоомагазине. Я знаю, она мне дома где-то Две была. одновременно. Тебе, Да. если что, надо будет так делать? Нет, так ты одной можешь цеплять. Не, а если две сразу надо, типа, чпунь, надо будет так делать? Или все сразу? Подойди. Ты хуйню помнишь, на пиле, помнишь? Мы на пиляшу ходили, Димон. Блядь. Гранкола, пиляша. Мне, Зора. слышишь, о, Зора. Максим посмотрел Зога это видео, везет слышишь? меня на раме, ебать, на велике, пиздует. Подожди. Белая футболка на мул. Да я Смотри, сейчас снимаю. будет история. Максим, блядь, эту хуйню посмотрит. Я помню, короче, мне... ты, Макс... пацаны, поехали на пляж купаться. Я такой, бля, надо ж как-то зайти, чтобы мама не узнала. Я захожу и, знаешь, сразу так... Привет, мам! Она такая, ты куда собрался? Да не, никуда. И тут Макс такой... А вот она такая открывает, а куда вы идете? Он такой, на пилю. Куда? На какую нахуй пилю? Тут на пилю, купаться. И сразу нахуй, ба, утонешь в мулу. То домой не приходи. Тогда там вариантов домой прийти уже нету. Домой не приходи. Короче, я беру без спроса, так сказать. Шо, блин? Не, он придет или нет? Он сказал, Будешь что он вором. тебе коробочку. Как встретишь первые 12 дней, ну, типа, ну, станешь немножко вором. Нет. Начинающий воришка.